Так, Лена Юсюкович спрашивает, от чего шум в ушах и свист? Ну, часто бывает от того, что, скажем так, начинает пробиваться яснослышание, и вместо того, чтобы слышать что-то полезное, слышишь глушилки, различные установки сотовой связи, вот эти вот все механические приборы. Обычно это вот так вот происходит, когда вот спонтанно свист, вот этот и шум появляется, это спектр расширяется, восприятие, и он настраивается на частоту вот этих вот всех этих приборов. Так, Лена свист в ушах не умолкает 2 года уже. Ну, здесь два, скажем так, можно также ко мне обратиться, и там два варианта. Либо закрыть этот спектр, да, то есть сузить его, чтобы не было слышно, либо сделать его управляемым для того, чтобы можно было включать и переключать, развивать, переливать эти способности свои.